Всем привет, мои дорогие! Неожиданно, правда? В этом видео я хочу ответить, да и в целом поговорить по поводу канала и видео. Что ж, не будем тянуть видео и начнем. Сейчас у вас, наверное, очень много вопросов ко мне. Давайте я вам объясню все по порядку. Во-первых, где я была? На этот вопрос я точно ответить не могу, так что скажу, что страдала фигней. Во-вторых, зачем я скрыла свои видео? Наверное, из-за того, что я хочу все начать с чистого листа. Вот мы и перешли плавно к последнему вопросу. Что я буду снимать, да и в общем делать? На этот вопрос я отвечу так же, как и на прошлый. Я начну все с чистого листа. Теперь на этом канале вы не увидите гачу. Я решила, что перейду на анимации и создание персонажей. Впрочем, я хочу вернуться к своим истокам. И, скорее всего, я перейду на английское комьюнити. Не расстраивайтесь. Я также иногда буду снимать русские видео. Наверное, после этого видео от меня кто-нибудь отпишется. Люди, если вам не нравится, что я сменила формат, то просто отпишитесь от меня. Я вас не держу. Можете спокойно отписываться от меня. Вам будет хорошо, и мне легче. Вот уже и конец видео. Ждите от меня новых видео. Всем пока, мои дорогие. Люблю вас.